Моє вітання усім, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Що таке інтелектуальний відпочинок і як корисно та цікаво провести своє літо? Представляю гости вечірньої студії, які розкажуть, чим варто займатися влітку, аби сил та енергії вистачило на увесь рік. Богдан Каліненко та Микита Борисовський, Дмитро Єфименко і Катерина Басова, студенти Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, учасники регіональних, національних та міжнародних студентських конкурсів. Доброго вечора. Ми вітання. Наші студентки. Отже, літо, час канікул, відпусток та прогулянок до світанку. Для кожного з вас, яким що таке літо, та яким має бути справжній відпочинок? Микита, ну ви, будь ласка, розпочинайте. для літо это немного отдыха и много работы. В чем самое так? Мы живем в прогрессивном мире, где постоянно нужно саморазвиваться, самосовершенствоваться. Исходя из этого, нужно ну, в любом случае давать себе немного отдыха и параллельно заниматься тем, что интересно. В данном случае мне интересно заниматься реализацией проектов, чтением книг и. Да. Ну да, понимаете, в наше время действительно трансформации настолько быстро происходят, что сидеть дома, сидеть в социальных сетях и там смотреть что-то – это ну, просто это уход в никуда. Если ты социальные сети да, рассматриваешь, это всего лишь инструмент там, посмотреть, что где будет происходить и куда-то пойти сходить, узнать что-то новое, такое неформальное образование, все такое. потому что формальное нам немного… Так сказати, не додає повністю. Ну, ну знову того. ж таки, соціальні мережі, як ви правильно сказали, що це там не, не той засіб, та для ну за яким варто там проводити час і своє дозвілля, а дійсно той засіб, з допомоги якого можна там знайти там, ті ж контакти, так які потрібні, так які ж якісь заходи. Так, прошу продовжити. Ну для мене літа це, це теж прежде всього можливість отдохнуть хорошо перед новым учебным годом, но также возможность узнать что-то новое, почитать книги, ну и подготовка к реализации новых проектов, которые мы хотим представить в следующем году на Энактусе. Которые, ну, угу. у вас як? Для меня это в первую очередь интересные мероприятия, которые проходят в нашем городе. Это пробежки утренние, которые проходят в парке Горького от молодежной организации здоровая нация. Также это флешмобы, множество флешмобов, которые вот прошли, допустим, на этой неделе по нашему городу. Кино под открытым небом, конечно же, которое проходит за Хатобом. Это учеба, это летние школы, на которых можно и развиваться, и отдыхать, и довольно-таки дешево посетить другие города нашей страны, в которой, ну вот в одной из них участвовал наш Богдан. Я раз, думаю, он позже питаться, да? тому, На самом попытаться. деле, вот, ну, по поводу лета, да, такое. Там хочется выспаться, но нет возможности выспаться. Каждый день ты или там, или там. Сегодня там звонит Никита или А, у нас тут это, поехали, поехали. Да. Так же самое вот был в Одессе на летней школе по устойчивому развитию общин. Это было пять дней, это и обучение, и отдых. Если мы целый день учимся, то вечер это море, это какие-то свои тусовки. Ну, то, что интересно как раз молодежи, без там, без всякого. Не то, что ты сидишь там в Харьке, в дверях, или вышел вечером там на лавочке с друзьями посидеть, это совсем другое. Мы вы сказали про проекты, Проще что идете? А какие проекты? Есть бывает? такая международная некоммерческая организация, как Enactus. Они занимаются объединением менторов, партнеров, работодателей и непосредственно студентов. То есть они помогают студентам реализовывать свои идеи. Они дают, предоставляют им платформу для реализации своих идей. Что от нас требуется, так это соблюдать три критерия экономика, экология и соци социальная направленность. Устойчивое развитие. Такое, да. Вот. И придумать проект, реализовывать и ехать на национальные соревнования. Они проводятся ежегодно в Киеве. Вот. С отчетом о своих проектах. Мы выступаем перед жюри, которые, которые являются потенциальными работодателями. Вот и в ходе соревнования определяется победитель и победитель, победитель едет на международное соревнование представлять Украину со всеми странами другими. Да, в этом году проводятся они в Йоханнесбурге. Ну, так же самое у нас есть тоже как бы своя университетская платформа, это студенческая бизнес ассоциация и пока мы грубо говоря, тоже учимся, смотрим на опыт других, как это сделать. Мы тоже хотим дать студентам платформу для выхода к работодателям, для создания проекта, участия в различных конкурсах, объединения какое-то по интересам, по ценностям какие то определенных. Вы та русская сила, действительно, нашей Харьковской, это студентство, це не можно заперечивать этого факта. Все ж таки, почему вы все занимаетесь наукой, это ну, можно назвать наукой, почему ваш выбор самый полноценно на на, на на науку. яка сфера вас больше всего привлекла, Катерина? ну мы в первую очередь экономисты, поэтому, конечно же, экономика. мы пишем разные работы, научные, участвуем в конкурсах. это интересно в первую очередь, это помогает нам развиваться, найти в будущем профессию по по своей специальности именно, найти контакты, которые помогут нам реализовать себя. Дмитрий, а у вас как? То же самое, то есть экономика, это предпринимательство, это какие-то новые интересные общения интересные, с интересными людьми, с которыми ну, как бы потенциально можно стать как бы инвесторами если какого-то проекта, как у нас было в прошлом году с открытием галереи, на, нашим спонсором являлся Всеукраинский банк развития. То есть это Прежде, прежде всего посещение каких-то мероприятий, где можно познакомиться с потенциальными инвесторами. Ну, вот по поводу науки, там да, это экономика, менеджмент, маркетинг и немного бывают другие стороны, отходим там социальные какие-то важные. А просто понимаете проблема тут в том, что вот есть профессорский состав, да, какой-то есть там многие люди, но у многих такое больше советское еще видение, мы как как вы сказали, э, сила новатора, да, которая ну, проходит, мы тоже должны как давать какой-то им ответ на это все. Э, я также сама написал работу, стал стипендиатом конкурса ну, фонда и все прекрасно получается, нам нравится все. Мы готовы э -э своих. Толщин. Я соглашусь с Богданом и могу подтвердить то, что наша система образования не самая лучшая. Вот и еще скажу такую вещь, что мы живем в зоне изменений это насчет информации у нас за сутки происходит событий больше, чем в прошлом веке за десятилетия. вот поэтому очень сильно ощущается нехватка информации дополнительных знаний на базе университета, ну, я не получаю тех знаний, которые мне необходимы, поэтому я занимаюсь самообразованием, начиная с той же самой экономики, маркетинга, менеджмента, заканчивая квантовой механикой то, что интересно. Ну, да, вот это вот и есть смысл той неформальное образование, это когда ты и дома, и пользуешься различными ресурсами. Сейчас создали много интернет-ресурсов, где можно посмотреть лекции, и чтение книг, и посещение мероприятий, потому что очень большая нехватка информации, по факту, идет ну, в сфере образования. Дальше там происходят какие-то реформы, ну, насколько это будут сдвиги, мы уже там, скоро выпускаться, надо быть тоже на рынке труда, ну, усведомлений полностью и информации иметь за опыта какого-то. Угу. вы сказали, что для вас отпочинок – это там, відсоток відпочинку и відсоток работы над собой. Яка работа над собой має быть? Это, это снова же таки, читание книг? Это, чи это, возможно, какие-то тренинги? Чи що это? Ну, вы абсолютно правы. Это чтение книг, это тренинги, это саморазвитие в физическом плане в моральном, изучение психологии для самоконтроля, все в этом духе. это такой постоянный поиск себя. Да. Постоянное развитие. Это то, что ну, нужно реально всем. Угу. Так вы угодуетесь? Да. Да, для этого вот я, например, пошла в такую лидерскую школу МОСТ, всем известны уже в Харькове. Там проводятся тренинги, семинары, нас развивают как личности, наши лидерские качества. И очень многие находят работу, Вже на цій базі. Говорячи зараз зараз канікули, зараз дійсно сезон відпочинку, відпусток, але ж незабаром, не за горами, скажімо так, новий навчальний рік. Чи потрібно студентам якось до нього спеціально готуватися? Чи не потрібно, чи підготовка там кожен день має проходити? Чи якась взагалі спеціальна підготовка має бути? Само собою має бути якась підготовка. тоже какое-то чтение книг, чтение, подготовка к каким-то предметам, которые будут новые, ну, чтобы уже как-то быть более морально готовым, чтобы уже прийти с осени и уже именно настроиться после отдыха к продуктивной работе. Да, вот самое главное, чтобы, когда ты уже приходишь на учебный год, чтобы у тебя постоянно с лектором был постоянный диалог и в форме даже каких-то дискуссий, потому что развивать логику всего и понимание даже общего предмета и ну, все это, как это делать из всех процессов, только так. Мне больше нравится некая неизвестность, поэтому я особо не настраиваюсь на новый учебный год. Вот. Будет что-то новое, да. Я поменял немножко сферу обучения, если можно так сказать. Учился на экономике предприятия, перехожу на бизнес-администрирование. Для меня это будет что-то новое и интересное. Вот. Но вникать пока что я не хочу. Я хочу, чтобы это было для меня неким сюрпризом. Которые mm -hmm. Который новый. Мне кажется, тут важно не подготовиться к новому учебному году, а просто чтобы летом не было застоев. Мы постоянно работаем над собой, поэтому как таковая подготовка и не нужна, мне кажется. Ну да, вот для меня человек должен в каком-то стрессе постоянно находиться, тогда и жить интересно нужно постоянно ярче. находиться в движении, да, да. Так, ну, нужно наверное, будет да, просто будет постоянно должен быть движ какой то и, и Если так, сидеть на месте то да. это неинтересно. Так же самое мы там в период обучения, мы не сидим на месте, и там не только все там обучение, обучение, мы тоже ходим, посещаем по максимуму, берем что есть. Тобто, скажімо так, такий секрет вдалого відпочинку влітку це робити все те, що і в начальний рік, але без ось там без пар, наприклад. Так? Ну, тобто присвятити час собі, присвятити час, можливо, громадсько таким активним роботам, так? Там, можливо, потрібним, можливо, важливим. За останній рік набув популярності, скажімо так, такий громадський рух, як волонтерство. Ну, зараз про це не можна не говорити. Скажіть, чи а, ось ваш осередок якось долучений до цього? Можливо, які соціальні проекти у вас є? В этом году ми реалізували проект на базі університету городского хозяйства імені Олексія Николаевича Бекетова. Он называется университет дружественных семьи. Его смысл заключается в создании на базе бизнес-инкубатора комнаты для детей, где студентки матери э, могут приходить, оставлять своих детей на время там, обучения или сдачи сессии. Таким образом, мы помогаем им сэкономить определенную сумму денег, им не нужно нанимать няню. Вот. И они Это блаштовно, бы быть... так? М? Да, конечно, да, бесплатно, да. А, они могут быть совершенно спокойно за своих детей, так как они занимаются, а за их детьми следят профессиональные педагоги. Вот. И, и тем самым они помогают детям в обучении, в социализации, в саморазвитии, опять же, ну, по сути, тот же самый детский сад, только бесплатный. В чем вас эта деятельность? Но ну, это прежде всего развитие, получение новых знаний, новый опыт. Ну да, у нас люди есть, вот, если говорить за плечами, наши другие, много кто состоит в различных организациях, общественных, да. И разные разных ну, программах, которые работают. Вот, популяризация науки или там какие-то проекты, которые открывают на диалог с обществом полностью. Ну, как-то как-то вот так. Знову же таким важным важлив, моментом у... Того правильного проведення дозвілля влітку є, мабуть, активна діяльність. Так ось ви правильно сказали, що не потрібно сидіти на місці, потрібна динаміка, потрібно рухатися. А знову ж таки, є такий можливо стереотип для багатьох, що відпочинок це взагалі нічого не треба робити. Тобто, ось я відпочиваю, я там собі сплю до опівдня і все я так проводжу собі. Відпочиває зміні на течо. Канікули. Это отдых от учебы, но ну, это не отдых вообще. Не от работы? Да. А у работы нету каникул. У да. работы есть какой-то отпуск. Пройдет, да, там, вы поехали на море, ну, при том, допустим, если на море, ну, вы тоже там о работе думаете, чем-то занимаетесь. Как-то нельзя так. Ну, зараз мы говорим про молодежный студентский такой отпуск. Яким он должен быть? Ну вы там выдали, так? Вы сказали, який кожен для вас відпочинок, який, каким, каким вы его бачите? Не, ну не спать там, не заниматься лень, потому что э, выбивает колеи. Потом очень тяжело остановиться, вернуться назад в это все в динамику, это все в движение. А такой нужно да там общаться с друзьями, но все равно посещать различные там мероприятия, или помогать, или проекты создавать какие-то. То есть мир полон возможностей. Чем не отдых? Чем не отдых? Спасибо, на вашу думку, как вы думаете? Ну если для меня лично отпуск это ну, максимум неделя, дальше уже не интересно ничего не делать, уже начинается желание что-то делать, где-то двигаться, быть с людьми, общение, то есть сидеть в любом случае на месте нельзя, нужно развиваться, нужно что-то делать. Потому Какой что... смысл там сидеть за летом все сериалы пересмотреть? О, как то Очень интересно. Лучше какую-то новую идею разработать, да, да, да. которую можно потом реализовать. Мне кажется, совмещать отдых с учебой – это лучшее времяпровождение, потому что ну, ты развиваешься, и это интересно, это легко. Совмещать с путешествиями. Очень много возможностей есть у студентов. И Поехал пока... в Одессу, покупался на море и получился, правильно? Ой, да плюс, какие возможности в литку для студентства, для молоди, там, для для корыстного, вот, отекового проучения своего часа. Есть разные летние лагеря, которые, да, в палатках живут люди. Mm -hmm. При этом днем у них проходят какие-то лекции, интерактивы. Э, они ходят в походы при этом, и оплата идет только за еду. Которую да, проезд, да. за проезд. Э, на самом деле летом очень много. Вы заходите там посмотреть какие-то дайджесты Это порядка 30-50 понятно, вы там э, на одном ресурсе не найдете на пару ресурсов. Вау, сколько этого всего. И хотелось бы здесь успеть, но, к сожалению, невозможно спеть. Ну, там тоже приоритетность выставляете и это, пишите там мотивации какие-то, все это отправляете, И, возможно, вы попадаете угу. и ну Это на вашу думку ну, насколько я знаю, проводится целая куча постоянно всяких мероприятий развлекательных. Э, проблема студентов в том, что до них не доходит эта информация. Вот. Или они не умеют искать, или просто проблема, где-то случается застой информации, блок какой-то, и она не доходит до них. Просто если хочется отдохнуть, хочется э, какое-то культурное мероприятие, тот же самый контакт, там целая куча их, э, по Харькову поискать, пожалуйста, участвуй. Тут кто ищет, всегда найдет. Вот, да. правильно, да. Дійсно, відпочинок студентства, і я бачу, і спілкування із вами, і з вашими товаришами, багатьма студентами, вже давно перестав бути таким стандартним відпочинком, так, влітку, там, поїду, кудись, і все собі на море. Це дійсно це якісь інтерактиви, це якесь життя там, на природі, так і. Це все у купі з, там, з інформацією, так, з книгами, з тими ж досвідченими людьми, так, які можуть поділитися своїм досвідом, який може бути цікавим. І на останок нашого спілкування, все ж таки, на прикладі вас, ми, усі глядачі, усі ми можемо бачити, що. Ви вже багато чего достигли, досягли так і ви не, не сидите на месте. Вы что Ви щось робите, ви постійно щось робите, у вас дуже активная діяльність. Що можливо порадити тим вашим так вашим можливо студентам, тим, хто ще не визначився, тим, хто ще не встиг відпочити. Все ж таки, куди діти свою энергию влітку? Микитов. Я считаю, пусть делают, що хотят. У каждого своя правда, каждый делать вправі то, що хочет. Вот. Тот, кто хочет что-то делать, он что-то делает. Кто не хочет, тот не делает. Ну, тут нужно брать, брать, уцепиться за какую-то возможность, допустим, за какой-то интерес и найти у ну, человек, человека жизнь многогранна. Вот, что нравится, попробуйте, возможно, у тебя пойдет и раскроет ну, твое мировоззрение и поймешь, что вокруг одни возможности. Но ну, опять же, как Никита сказал, что... У людей, может быть, они хотят как-то активно отдыхать, что-то делать, но опять же, нет, у них не доходит информация. То есть нужно более активно искать эту информацию и пробовать себя в разных мероприятиях. Я думаю, что нужно почаще покидать свою зону комфорта. Це головна теза нашої спілкування. Так. Це головний спосіб розвиватися швидко. Якщо ви боїтесь висоти – прийдіть з моста. Якщо ви боїтесь глибини – займітесь дайвінгом. Ми все разом приїдемо з моста. Є такий план. Чому б і ні? Дякую. Дійсно дуже цікаво і дуже інформативно. І для тих, ви правильно всі сказали, що Тим, кому потрібно, так і тим, кому цікаво, вони завжди знайдуть, куди себе діти і як себе реалізувати. Якщо не буде виходити, пробувати ще треба, і не треба боятися, не треба зупинятися. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дуже цікаво, дійсно. Я глядачам нагадаю, що гостями студії були Богдан Каліненко, Микита Борисовський, Дмитро Єфименко і Катерина Басова студенти Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, учасники регіональних, національних та міжнародних студентських конкурсів. Дякую вам за участь у нашій Спасибо. програмі. Спасибо. Харків онлайн вечір триває. Тож попереду наша наступна рубрика.